удмуртский, вы сможете с коми тоже найти общий язык. Вот. И мы с коми разошлись в 8-10 веке, то есть 10 веков назад мы с ними разошлись, а с остальными гораздо раньше разошлись. Вот. Дальше идут две цифры присоединения территории Удмуртии к российскому государству, и вот эта разница примерно в 100 лет, она будет очень сильно видна и на языке, и на культуре, и на костюмном комплексе, да, это мы потом еще с вами увидим. То есть север Удмуртии, он был присоединен чуть раньше, а южная часть, она была присоединена вместе с Казанским ханством. Вот. В 1920 году была создана Водская автономная область, то есть вот территория компактного проживания удмуртов, она получила некоторое обличие, такой регион выделен был отдельный. В 1991 году эту область переименовали в республику, Удмуртскую республику. В 2001 году был принят официальный закон, вот, согласно которому на территории Удмуртии действуют два государственных языка – удмуртский и русский язык. Да, давайте следующий слайд. Вот так выглядит Удмуртия на карте России. Сравнивают с образом мишки такого. Вот, значит, север Удмуртии – это примерно вот где-то до Игры, вот здесь, да, север Удмуртии, Кез вот туда относится, Болезино, Глазов, может быть, слышали, да, этот город. Вот, дальше идет Срединная Удмуртия и юг Удмуртии. Вот, а здесь уже Татарстан. Вот Сарапул, да, откуда у нас Марк родом, вот Кез, Артем говорил про Кезский район. Я сама родом из Болезинского района, это вот север республики. Давайте следующий. Флаг и герб, они были созданы Юрием Лобановым, Кучеран Юрий, у него имя удмуртское, Хоршин, Юрий Хоршин. Вот. И вы видите, тут используются три главных цвета, солярный знак и человек-лебедь. Вообще водоплавающая птица, культ у удмуртов и у всех финно-угорских народов, культ водоплавающей птицы. Потому что по удмуртским мифам и мифам многих народов финно-угорских именно водоплавающая птица со дна Мирового океана подняла землю. Вот. И очень часто именно водоплавающую птицу приносят в жертву. Кстати, такой вампир для жертвоприношений. Идем дальше. Группа удмуртов. Вот мы с вами видели карту, да, я говорила, вот тут север, срединные удмурты и южные. И отличаться они будут по диалекту, и в том числе по костюму, да, может быть, чем-то антропологически отличаются, есть тоже такие версии. Интересно, что на севере республики на слово, то есть слово «да», «бен», да, вот «бен йос», «бен пал йос», те, кто говорит «бен», «да», это «бен», это север. На юге говорят «бон». И вот это как бы есть различие, вы бены, а мы боны. И также есть еще разные такие ОО, тоже поддакивание «да-да», это ОО, и это отличается, мне кажется, прямо вот по каждой деревне. То есть вот какие-то вот эти интонации ОО можно сразу проследить, вот ты примерно из какого региона. И есть периферийно-южные удмурты, это вот удмурты, которые живут на территории Татарстана, Башкирии. Есть также очень много удмуртов, которые живут в Пермском крае, в Кировской области. И что интересно, вот удмурты, которые живут в Башкирии, в Татарстане и в Пермском крае, они лучше сохранили языческие традиции. Удмурты изначально были язычниками, сейчас тоже это такая сложное взаимоотношение христианской религии, христианства и языческих каких-то традиций, то есть они могут прям переплетаться. И на юге Удмуртии, и также в Пермском крае
Края, Башкирии очень сильно. Есть прям вот населенные пункты, где проводят языческие моления. Вот, они, в принципе, открыты. То есть при большом желании можно поехать и принять участие в таких молениях. Вот, есть племенное деление, оно сейчас уже размыто, но еще, наверное, где-то лет 70-100 назад оно еще было более таким прочным. Деление относительно рек, вот Ватка и Калмез. Река Вятка, Ватка и Кильмесь, да, Калмез. Кильмесь, это вот Калмез, это как раз такое финно-угорское слово. Кто-нибудь знает финский язык? Нет? Вот финно-угорское слово кала, рыба, вот оно в слове кильмесь сохранилось. Хотя у удмуртов уже слово рыба, уже другое слово, татарское используется, татарское заимствование. Чорык, не знаю, в татарском оно в каком-то виде есть или нет, вот, но это как по этимологии татарское слово. И есть очень интересное деление удмуртов воршудное. Воршуд – это прародительница рода, то есть девушки, женщины, это передается по материнской линии, знают принадлежность к какому-то роду. Вот. И их порядка 70 сейчас выявили таких воршудных имен, то есть вы знаете, к какому роду вы относитесь. Маргарита Родионовна, вы знаете свой? Пурга. Вот. Некоторые эти воршудные имена, они легли в название населенных пунктов. Например, Пурга, откуда бурановские бабушки, да, известный Пургинский район. Есть Эгра, род, это вот у нас есть поселок Игра. То есть вот, скорее всего, было так, что вот этот род, он основал этот населенный пункт, и название сохранилось за этим населенным пунктом. То есть порядка вот 70 таких имен, и очень часто это были названия птиц, животных, то есть отсылает вот, Дукьян, например, есть род Глухарь. И этот род передается по женской линии. Вот. На севере Удмуртии, особенно у бастермян, вот этого воршудного деления не было. И я, как представитель бастермян, у нас нет такого деления, я не знаю, вот, чтобы у нас такое было. У нас по мужской линии есть как бы дети того-то. Например, я Микола Пи. Я как бы род детей Николая. Это вот конец 19 века. Николай мой предок был. Вот идем дальше. Вообще вот эти родственные связи, отношения, род, мне кажется, для удмуртов это очень важная вещь. Вот собираться большим родом, большой семьей, да, родовые захоронения, особый культ предков. То есть вот у коми тоже такое есть. У русских я такое не встречала, что, например, на кладбище приходят, стелим скатерть на могилу, белую скатерть, обязательно выпечку надо какую-нибудь сделать, свежую. И все это ставится, кладется на эту скатерть прямо на могилу, и мы поминаем, вспоминаем этого человека, буревайщко, едим, пьем, и есть даже, и даже поем. И есть даже специально, вот у меня в деревне были прям специальные напевы, которые либо на похоронах пели, либо вот во время поминок таких крупных, там Ильин день, 2 августа, Троица, Покров, вот сейчас скоро будет 14 октября. То есть вот как бы кладбищу к предкам, ну, больше такое, более, ну, не знаю, не трепетное даже отношение, а больше внимания, мне так кажется, уделяется, чем вот у других народов, окружающих нас. Давайте посмотрим костюмный комплекс. Как я говорила, вот будет географическое деление: север, юг, срединные Удмуртии, и в зависимости от этого вот влияние, вы увидите влияние не только вот на языке, но и на культуре, на костюмах. Вот это юг республики, это южный костюм. Вы видите, это вот пестрые цвета, это такая одежда, которая очень похожа на татарскую, да, то есть такая яркая, пестрая. И если вы поездите по Удмуртии, вы увидите большую разницу север и юг. На севере это
это, как правило, бревенчатые дома, но это связано еще и с экономическими, конечно, причинами, что север более бедный, там земли более скудные, это, как правило, глина, и люди тоже не очень любят представлять на показ, что у них есть. А вот юг — это такой татарский, такой, знаете, такой немножко азиатский типаж, что надо все богатство показать. То есть яркие будут ворота, выкрашены в яркие цвета. И в костюмном комплексе тоже яркие цвета преобладают. Идем дальше. Это тоже южане. Дальше. Ну, это вот ансамбль, и кто на Корка, у них костюмы, красная пестовать, вот такая. Дальше. Это мужской костюм, южный. Дальше. А вот это северный костюм. То есть такие сдержанные цвета, белый, красный. Здесь такое чувствуется больше влияние уже русской культуры. Ага, идем дальше. Вот это бессермянский костюм. Бессермяне — это по одной из версий, это южные удмурты, которые попали под длительное воздействие татарского народа, и очень много булгарских компонентов, очень много чувашских слов в бессермянском диалекте. Вот, иногда его выделяют как отдельный язык, иногда как диалект удмуртского языка. Вот, по переписи населения бессермяне в советское время не записывали отдельно, они записывали либо к татарам, либо к удмуртам. В 1926 году вот последняя перепись, которая зафиксировала бессермян, а потом уже в следующий раз общество бессермянского народа добилось, что в 2001 году, уже после советского времени, впервые были зафиксированы бессермяне как отдельный народ, было 10 тысяч, а в 2010 году 3000. Идем дальше. Да, вот про соседей наших я немножко уже сказала, что вот это влияние татарского, да, на костюме, на языке, и что мы думали о соседях, да, с соседями самые такие напряженные, скажем, отношения. Вот есть такое удмуртское выражение, поговорка «Гигер кион, джуч гондыр, удмурт шала». Да, татарин волк, русский медведь, удмурт рябчик. Ну, то есть такой удмурт такой тихий, покладистый, спокойный, может быть, юркий, да, ну, как бы рябчик такой по характеру. Русский такой медведь, идет на пролом, такой крупный, большой. Татарин волк вот здесь, ну, не знаю, может быть, хитрый, да, я не знаю, какие у вас образы с волком возникают. Может быть, злой немножко, такой агрессивный. Вот. Дальше очень много про татар разных таких вот выражений, явлений, которые описываются через слово там татары. Например, слепой дождь, когда идет дождь, светит солнце, да, ну такое странное явление, правда же, в природе, да, ну либо солнце надо, либо дождь, а тут дождь с солнцем, и удмурт это называют, что это татарин умер, что такое невероятно, бигер куис. Татарский дождь называют бигерзор, или марийская свадьба по щуан. Или называют еще свадьбу медведя, медведь танцует, то есть такие тоже есть наименования слепого дождя. Вот очень жгучий вид крапивы есть, вот его тоже называют бигер-кушнер, то есть татарская крапива. Бигер-такья, одуванчик, ну, наверное, такая по форме, как тюбетейка, может быть, поэтому такая яркая, желтая. Вообще, удмурты желтый цвет не любят, он считается цветом смерти. И есть вот такая поэма «Италмас». Да, Италмас — это такой наш культовый цветок, символ Удмуртии. И есть такая поэма «Италмас» Михаила Петрова, улица Петрова есть в Ижевске, кстати. И в этой поэме рассказывается про девушку, и вот там встает образ Италмас, и девушка погибает. То есть вот литературоведы как раз связывают с тем, что вот Италмас, который появился в начале этой поэмы, именно что он уже нас готовит к тому, что тут будет смерть. Да. Зачем поезд назвали Италмас? Ну, символ Удмуртии, ансамбль есть Италмас. Кстати, уже Италмас не ходит, уже двухэтажный поезд. Да, к сожалению, Италмас больше не ходит. Да. И
интересное выражение, оно, оказывается, есть его зеркальное отражение у марийцев, они то же самое говорят про удмуртов, что марийские мальчики стреляют, удмурты так говорят, когда очень холодно и бревна дома или стволы деревьев в лесу начинают трещать. Вот, и это называют, что марийские мальчики стреляют, а марийцы говорят, что удмуртские мальчики стреляют. Потому что были в свое время, где-то в XIV веке, были войны между удмуртами и марийцами за территорию нынешней Кировской области. Да. Идем дальше. И вот это осталось в памяти. Угу. Следующий слайд можно, да? Кристина, можно? Угу. Вот, уральская языковая семья. Если вот смотреть более широко, удмуртский язык входит в уральскую языковую семью. Вот он, удмуртский и бессермянский, да, вот если видите. На следующей веточке или там листике коми-зырянский и коми-пермянский. То есть, как я уже говорила, это самые близкие языки. Это вот пермская ветка языков. Есть самодийская, угорская, волжская и прибалто-финская. То есть, вот, например, самодийская, здесь уже два языка, которые исчезли. Это камасинский и моторский. Камасинский это вот примерно территория Саян. Представляете, какой размах, да, уральской языковой семьи? Селькупский здесь, да, вот у нас, Энецкий, Ненецкий, Ганасанский, это тоже родственные, это все уральские языки. Вот это угорская группа, там три языка, мальти, хант, венгерский, поэтому вот, венгерский, да, тоже такой уникальный язык в Европе, и ближайшие его языки это за много тысяч километров в Сибири, мальти и хант языки. В волжской группе тоже, видите, три языка уже утеряны, это Мурома, Мещера и Мирянские языки. Вот, Муром город, да, вот, и Подмосковье, Рязанская область, это вот все территория была обитания Мурома, Мещеры и Мери. Вот, и в эту же волжскую группу входят как раз мордовские языки, эрзианский, макшанский и марийские языки. Вот, в отличие от удмуртского языка, где диалекты тоже есть, вот эрзианский, макшанский и марийские языки, они между собой гораздо дальше удалены. У нас в удмуртском языке эти диалекты имеют менее значительные различия. В прибалтийско-финском вы тоже видите языки эстонский, саамский, карельский. И там совсем малочисленные готские, вепские, жорские, ливские языки. Да? То есть есть венгры, которых 15 миллионов, и есть води, по-моему, 60 человек уже сейчас насчитывается. И есть совершенно вымершие языки. Вот, следующий слайд, можно? Да, значит, что касается общих слов, как я говорила, удмурты коми, да, могут примерно понимать, 80% у нас общих слов. Вы можете посмотреть, значит, в удмуртском примерно 700, ну, примерно 800 даже, да, таких корней финно-угорских, которые корни, это которые, знаете, были в финно-угорской общности. Это, например, такие слова, как рука, глаз, язык, стрелять из лука, есть, пить. То есть те вещи, которые сопровождают человека с рождения, и когда еще там, наши предки практически в шкурах ходили, можно так сказать, вот эти слова уже использовались. Да, дальше, следующий слайд. Да, вот как я и говорила, сердце, рука, глаз, кровь, иди, рыба, лед. Вот эти слова. Видите, вот как я говорила, в удмуртском чорык, в то время как везде кал, кала идет. Да, и такие лингвисты, любители языков, они попытались восстановить одну такую фразу, которая была бы понятна финно-угорским народам в разных финно-угорских языках, чтобы этой фразой финно-угорскими словами можно было сказать. Значит, вот «Элевен хол уси повис алат» — это венгерский, «Элеве кала уи веден алла» — финский,
финно-угорской общности, и логика языка одинаковая. Улын, алла, алат. Да, ву это виз и ведер. Уя это уй и усик. Тут, ну, как бы похожие корни, хотя они, конечно, может поменяться. Идем дальше. Что означает фраза? Да, да. Живая рыба плавает под водой. Дальше. Но вообще, вот, если сравнивать венгерский и удмуртский, есть одна фраза, которая говорят, что вот ее, если в магазине в Венгрии в Удмуртии скажешь удмуртскоязычному, то это будет понятно. По-удмуртски она звучит «вейваня», масло есть, «вейваня», по-венгерски «вайван-э», то есть более твердый язык по звучанию. Давайте дальше проскочим, это мы отдельно. Дальше. Да, давайте вот дальше. Сейчас я скажу. Дальше. Стоп. Вот здесь. Значит, здесь вот пример слова из 33 букв, который допустим, то есть он грамматически правильный, это все как бы правильно, просто, может быть, так в разговоре не скажут, потому что очень сложно. Удмуртский язык, как и все финно-угорские языки, и все языки уральской языковой группы, как и тюркские языки, впрочем, он надстраивает сзади, то есть суффиксы присоединяются сзади, и у каждого суффикса свое значение. Значит, вот здесь глагол «щулем шубьяшкны» – волноваться. От двух слов образовано «щулем» – финно-угорское слово «сердце» и «шук» – тяжесть. «Щулем шубьяшкны» – волноваться, тревожиться, то есть когда тяжесть какая-то на сердце. «Щулем шубьяшкны» мы добавили одну букву, но она дает значение, что мы кого-то другого заставляем волноваться. То есть буковка «т» она такая. Вот. «Щулем шубьяшкытыш» мы добавили, изменили из глагола, сделали причастие. «Щулем шубьяшкытыш» – это тот, кто заставляет волноваться. Заставляющий волноваться. «Щулем шубьяшкытыштем». Тем – это суффикс как бы отрицания. «Щулем шубьяшкытыштем йос» это не заставляющее волноваться. Множественное число за счет йос мы сделали. «Щулем шубьяшкытыштем йосыз» мы добавили суффикс «из», и он выделил из группы однородных вот именно вот этих, те, кто не заставляет волноваться. Есть те, кто заставляет волноваться, есть те, кто не заставляет волноваться. И дальше мы добавляем суффикс «лэш», это падежный суффикс. «Щулем шубьяшкытыштем йосыз» в контексте будет проще перевести. И мы дальше добавляем в конце уже суффикс «гес», который делает как бы такую сравнительную форму. «Гес» это вообще почти ко всем словам можно добавить. «Монгес», например, больше я, «монгес». То есть он больше похож на меня, например. Вот одним словом можно это сказать. Значит, «щулем шубьяшкытыштем йосыз» «гес» это будет слово переводиться как «я больше боюсь тех, кто не заставляет волноваться, беспокоиться». Кышкашко – это «боюсь». «Щулем шубьяшкытыштем йосыз» «гес» – кышкашко. Да, кышкашко – бояться. То есть вот это слово – это те, кто не заставляет волноваться, беспокоиться. Дальше. Есть в удмуртском языке такая интересная категория притворности. «Ижины» – это спать. «Ижемяшкны» – это делать вид, что я сплю. Есть, конечно, и с глаголом «работать» такое. То есть практически ко всем глаголам можно добавить. «Мон ижемяшкишко» – я делаю вид, что я сплю. Дальше. Богатая терминология родства в удмуртском языке, в татарском тоже, насколько я знаю. Отдельное название со стороны мамы и со стороны папы. Вот со стороны папы это песчаная бабушка. Это образовано из двух слов «перещ» – старый и «анай» – мама. Да? И слилось и сократилось «песчаная». Со стороны мамы мы добавляем к словам слово «чуж». Но чуж, у него основное значение сейчас желтый,
но вообще это связано со словом родственник, родня. В коми-языке тоже это есть. То есть вот богатая терминология родства и деление на материнских и отцовых. Дальше. Интересные слова, которые в удмуртском языке. Язык же он отражает отношение человека к реальности, к каким-то вещам. Вот пельмень, да, пельнянь, удмуртское блюдо, которое считается пермским блюдом, потому что у коми тоже есть в названии пельмень скрыты финно-угорские пермские слова пень, ухо и нянь, хлеб. Табань, те, кто бывал в Удмуртии, пробовал, наверное, такие блины на кислом тесте. От двух слов таба, сковорода, и нянь, хлеб. Койдон, деньги. Вот из двух слов кони, белка, и дон, дун, цена. Потому что в свое время разменной монетой были шкурки беличьи. Вот, про маршрутные имена я вам уже сказала, что населенные пункты Можга, Игра, Кукра, Курга, это вот все маршрутные имена, имена народа. Вот, ольха – это дерево, которое растет вдоль реки, оно тоже состоит из двух слов – лун, душа, и пу, дерево. Почему так? Удмурты верили, что душа умершего человека идет по воде в другой мир, перемещается. И души не успокоившихся, они заселяются в деревья, которые растут вдоль реки. Например, ольха, да, и поэтому ольха – это дерево, которое может хранить душу умершего человека. Идем дальше. Здесь вот со словом вож, зеленый, да, злость, ревность, зависть и извини, это все будет со словом зеленый связано. Да? Потому что когда мы ревнуем, когда мы злимся, когда мы завидуем, наш организм выделяет повышенное содержание желчи. А желчь, она такая зеленоватого цвета, вот поэтому вот эти все слова, они связаны со словом зеленый. Дальше. Это мы потом включим. Дальше. Есть еще? Да, вот перепечь. Кто бывал в Удмуртии, знает это блюдо. Его готовят перед печкой на углях. Да, начинки бывают самые разные. Наверное, самая необычная начинка – это начинка из свежей крови животного, которого мы только что закололи. И это тесто, да, вокруг, и вот здесь вот внутри наливают туда с луком смешанную свежую кровь. Есть также начинки необычные, например, из пестиков. Пестики – это молодые ростки хвоща. Вот Артем кивает, потому что это хвощ полевой, ростки вот только проклюнувшиеся в мае. Их на севере республики собирают и едят, а южане их даже не знают. Возможно, что они другие почвы, у вас, может быть, их просто нет. Ну, они есть, но мы не едим. Именно хвощ, не папоротник, да? Нет, именно хвощ полевой. Еще коми едят тоже. Коми тоже это любимое блюдо. Вот. И второе растение, тоже необычное, это борщевик. Но не борщевик Сосновского, который захватил уже территорию, да, а именно борщевик сибирский, традиционный. Вот, его тоже в мае собирают, и вот эти нежные листики, их даже засаливают на зиму, их тоже вот, бывает делают, перепечку используют. Да, идем дальше. У перепечи еще было другое название, вот в Шаркане, вот как они выпекаются на углях, у перепечи в Шаркане есть название перешмон, состаривание означает. И, конечно, перепечи не готовили так часто, как сейчас готовят, это было очень важным гостям. И также это блюдо связано было с поминовением умерших, поэтому перешмон, старость. Вот. И они интересны в Шаркане, они начинку, да, они вот красиво все делают. Вот у меня либо русские друзья, либо иностранцы, которые в Удмуртии бывают, участвуют вот в приготовлении перепечи. Говорят, мы так стараемся, вот бортики, все делаем. А потом они заливают не только вот сюда внутрь, а прям вот все сверху заливают. Я вообще не понимаю, почему я так старалась. А они, видимо, заливают, чтобы тесто было такое сочное в соке.
Вот, ну, кто будет в Удмуртии, в Шаркане, вот вспомните. Дальше. Таукл выполнена. У нас вот эта часть, скажем так, связанная с культурой, закончилась. Сейчас мы немножко с вами теперь поднапряжемся и немножко разберемся с языком. Так, вот здесь можете распространить? Здесь. Опс. Да. Кому-то... один минут, что нет мужского, женского, мы по контексту, поэтому вот, старшее поколение, которое больше использует удмуртский, чем русский, они бывают путают. Он, она, сложно, да, разграничить. Да? Вот насколько это глубоко сидит. Вот. Давайте посмотрим. Значит, удмуртский язык, мы будем изучать литературный язык. Литературный язык вот в 20-е годы был разработан, и за основу взяли кириллицу. Но к кириллице добавили несколько букв, которые помогают нам звуки, особые звуки передать. Значит, смотрите, 33 буквы русского алфавита плюс 2 гласные, которых нет, 2 гласные буквы, которых нет в русском языке. Это одна И с 2 точками, а вторая О с 2 точками. Значит, возьмем сначала букву О с 2 точками. Да, те, кто учил татарский, а те, кто учил немецкий, забудьте, потому что это не совсем та буква. О, у меня вот другая буква. Значит, О, она очень близка к Звучит как Попробуйте Да? Как, например, в слове ЭББ. ЭББ – это когда удмурту больно, он говорит ЭББ. Давайте все вместе. Как пишется это слово? На листочках есть. Да. ЭББ. Когда что-то противное такое, ой, фу, да, удмурт скажет ыч-ыч-ыч. Ыч-ыч. Ыч-ыч-ыч. Ыч-ыч-ыч. Ну и хорошее слово нет. Вел. Но это не нет, нет я не буду делать, а вел нет не имеется, нет в наличии чего-либо. Так, это вот такая гласная. Вторая гласная, да, И с 2 точками. Она звучит как обычная буква И, просто на письме она нам дает больше информации про предыдущую букву. Дело в том, что И с 2 точками она может писаться только после твердых Д, З, Л, Н, С, Т. То есть вот эта буква, она показывает, что предыдущая Д, З, Л, Н, С, Т, она твердая. Л, Н, С, Н, С, Т. И, например, как в слове тир, да, вы просто помните, как в английском, то есть ти, да, чай, ти, тир, тир, топор, тир. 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 Т, И. Тир. Тир. Есть тир, а есть тир, где стреляют. Тир, топор, тир, где стреляют, и тыр, накладывай. Давайте попробуем. Держите у себя в голове, что Т твердая, как в слове чай в английском языке. Тир. Тир. Гордавить не надо Т-я. Тир. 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 Тыр. Тир. Но без придыхания. Вот это тир не надо говорить с английским. Тир, это что значит? Тир, топор. Тир, топор.
Вот тут у вас на обороте очень много упражнений. Домашнее задание. Вот. Тир, тир, тир. Тир, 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 тир. тыр, да. Это вот домашнее задание, потом практиковать это слово, и не только, тут есть другие еще пары этого. Знаете, вот когда, ну я еще преподаю венгерский просто иногда, и хорошее занятие, вот фонетическое, это когда после занятия у тебя губы болят. Потому что венгер поэтому тренируется, да. Так, дальше посмотрим с вами согласные, да, вот это были две гласные, то есть вот это, она отличается от О, да, это ЭББ, ЭЧЧ, ЭВЛ, да, держим в голове. Здесь совпадает с И, но мы помним, что она показывает, что предыдущая твердая, ДЗВНСТ твердая, Ти, например, мясо, силь, силь, Силь. силь, да. Си. Я уберу. И мы с вами посмотрим согласные. Согласные у нас три буквы, все с точками. Вот как я сказала, да, в коми язык самый ближайший. У них это решено за счет сочетаний букв, то есть на что они похожи. Да? У нас вот Ж с двумя точками, она совпадает по звучанию с сочетанием Дж. Дж. Ну, Дж. Вот в коми языке именно так и пишут ДЖ. Надя, дадите потом, да, вот сзади, по-моему, листочек есть. Джек. Так в слове Джек или Джук, да? Джек вы уже теперь знаете. О с двумя точками, как звучит? Джек. Да? Джек, который построил... Джек. Да. Джек — это стол. Воробей. Джек. Воробей. Джек. Воробей мы сейчас следующий, вам еще одной буквы не хватает. В следующей букве я вам напишу. Джек. Или... А мы прям все говорим, вот прям. Это у вас диалект. Кто говорит? Да, мы изучаем литературный язык. Да, в некоторых диалектах этой буквы вообще нет. Она переходит в другие. Джук — каша. Джук. Джук. Четвертое. Значит, З с двумя точками, она похожа по звучанию на мягкую Д и З. Дж, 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 Дж. Да, вам тоже сейчас английский в помощь. Это будет слово juice. Juice, да? Как сок, но в русском языке это скамейка. Juice. Juice — это скамейка. Juice. Или слово русский джуч. Да? Джуч. Давайте попробуем. Джуч. Джуч. Угу. Как будет русская каша? Правильно. Джуч, джук. Джуч, джук. Джуч, джук. Ага, нет. Так, пятое. Ч с двумя точками. Она похожа на звучание ч. Да? А, вот сюда, кстати, извините, давайте вот сюда по просьбам телезрителей. Воробей. Джоль. Гыри. Джоль. Джоль гыри. Джоль гри. Джоль гыри. Джоль гыри. Джоль гыри. Еще одна согласная, Ч с двумя точками, по звучанию похожа на Ч, как в слове хочиш, да, кошка. Хочиш. В русском языке очень много названий для кошки. Например, на севере это пищай. Писия мы говорим. Да. Надо мной смеялись мои друзья, которые периферийные, ну, то есть Татарстан, говорят, пищай, так это у нас бабушка вообще, пищай, да? Песчаная, помните, было слово. Потом есть мальчик. Это с татарского. Да, и может быть это, да, это такой звук, потому что в венгерском мальчика, но это тюркский какой-то, да.
Вот. Ну и сюда же с буквой через двумя точками Ч можно еще написать чаш. Да? Шумно, чаша. Чаш. Шумно. Чаш. И под шестым пунктом я запишу еще два звука, точнее две буквы, которые такие хитренькие. Вот если S и Z мягкие, это что означает? Что после них идет либо мягкий знак, либо ё, либо ю, либо я, либо и буква. Они смягчают S и Z, и они начинают звучать по-хитрому. S становится как щ, а Z, даже сложно это изобразить, как ж. Да? Как, ну вот есть такой... Ж с мягким знаком. Хорошо, ж. Вот так, да? Да, как в примерах вот здесь вожжь, да, вожжь, луг, вожжь. Давайте попробуем произнести вожжь. А вот здесь известная фраза, кто хоть раз бывал в Удмуртии, спрашивал, как я тебя люблю, я ратишко. Да? Я ратишко. Люблю, я люблю. Видите, и с двумя точками показывает, что Т твердое, а С за счет мягкого знака становится, начинает звучать как Щ. Я ратишко. Я ратишко. Ой. Итак, здесь Бурлена. Итак, видите, всего лишь 6 нюансов, которые надо запомнить при произношении, при чтении. Да? 2 гласные, у этой особое звучание, 3 согласных и вот 2 секретика про мягкие С и З. Все это запомните, вот все замечательно. Итак, давайте попробуем вместе основные фразы. Да, Ленин. Давайте запомним, прочитаем и попробуем запомнить основные фразы на удмуртском языке и попрактиковать. Значит, ну что, джечбур. Джечбур. Джеч это хорошо, бур тоже хорошо. То есть хорошо. Это приветствие, здравствуй. Да? Когда мы к одному человеку обращаемся, это вот как раз название газеты детской на удмуртском языке сокрыто. Джечбур, здравствуй. Да, вот вас много, да, и я к вам обращаюсь джечбуреш, да, потому что вас много. Давайте все вместе. Джечбуреш. Мой. И опять-таки вот от диалекта бывают употребления и других приветственных фраз. Умой, умоешь, да, умой это тоже хорошо. Это больше на юге республики. Умой, умоешь. Черткем, черткемеш. Это на юге. Да, черткем и умой это больше южное, потому что они оба означают одно и то же. И джеч, умой и черткем это все хорошо. Хороший, здоровый. У черткема, по-моему, еще немножко прытки есть, как бы здоровый, вот такое. То есть, когда бодренький человек. Гажаса отишком. Добро пожаловать. Буквально уважая, приглашаем. Вот, переводится дословно так. Кыжи ты над немыт. Как твое имя? Кыжи ты над немыт. Кыжи. Да, вспоминайте. З мягкое. Кыжи ты над немыт. Кыжи ты над немыт. Как твое имя? Нож ты над, а твое? Кычемар улышкот. Как ты поживаешь? Кычемар улышкот. Умой джеч. Уже знакомые слова, да? Хорошо. Туж умой. Очень хорошо. Да? Или северный вариант юн джеч. Большое спасибо, Баджим Тау.
вот эти близко стоящие, рядом стоящие D и Z, можно таким седьмым секретиком написать. Значит, сочетание вот это рядом стоящих D и G будет как двойная G. Угу. И, например, будет саны, ТС звучать будет, особенно на севере, как С. Пацаны, пацаны. Да? Звучит как пацаны, да. Баджим Тау, большое спасибо. Вкусно ческит. Ческит, да? Как сказать вкусная каша? Джескит. Ческит джук, правильно. Джук. До свидания будет джеч или джечлу. Джечлу. Счастливо оставаться. Да, лу это будь. Да? То есть можно сказать либо джеч, либо джечлу. Оставайся хорошо, либо просто хорошо. Да? Если их много, с кем мы прощаемся, джечлуэле. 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 Чебер красивый. Чебер. Чебер. Как вот красивая кошка? Чебер кочиш. Чебер кочиш, шонер. Правильно, я буду часто про это слово, шонер. Но что, а ты? А Ну ты? что? А ты? Вот, и дальше давайте посмотрим местоимение личное вот здесь сверху, да, на той же странице, просто сверху, так, как бы на столбце другом. И потом мы с вами попробуем составить диалог, хорошо? Значит, я это мон, ты тон, со, он, она, оно, потому что у нас нет родов, ми это мы, ты, как Ты. чай, да, ты, это вы, когда и вы с каждым на ты, и когда вы вежливая форма, соос, они. Соус. Мон удмурт, я удмуртка, но что, а ты? Мон удмурт. Монтон. Но что? Мон Оли, да? Но что? Я Оля, а ты? Мон И, соответственно, Оли. вы можете ответить Мон Марина, Мон Лена и так далее. Или мы можем еще в наш диалог вставить Мон Вигер, я татарин, Мон Чуч, я русский. Или просто даже сказать Мон Удмурт Эвел, я не удмурт. Да? Мы отрицаем я не удмурт. Мон Удмурт Эвел. Мон Чуч Эвел, я не русская. Мон Хочиш Эвел, я не кошка. Мон переняне был. Да, мон переняне Эвел. Так, ну что, давайте попробуем поработать в парах. Так, смотрите, например, да, привет, привет, как твои дела? Хорошо, хорошо. А у тебя, у нас была ноштына, да, то есть вы можете спросить, как ты поживаешь, качамару ищкот, умой, ноштон, а ты как поживаешь? Умой, да, хорошо. Вот, то есть попробуйте использовать, построить диалог. Давайте попробуем, может быть, для образца с кем-нибудь. Давайте, Маргарита Родионовна, мы с вами попробуем. Да. Да. Будем на ты, да? Хорошо, пока общаться. Джечбур. Кычамар уишкот. Умой, тау. Можно сказать спасибо. Тау. Ну что? Монно умой. Я тоже, да? Чтобы сказать я тоже, мы добавляем мон. Мон-но умой. Например, да? Да, вот это но показывает тоже так же. Оно отдельно, да, пишется на него? Да, эта частичка отдельно пишется. Или, например, другого типа диалог, или можно эти два совместить. Джечбур. Кыжи ты над не мыт. Мына, не мы, рита. Или мы можем сказать, пока, чтобы вам было легче, мон, я, да, я спрашиваю, как твое имя, и вы отвечаете, я Маргарита. Мон, Маргарита. И вы спрашиваете, а ты? Ну что?
Мон Оли. И дальше можно сказать, как ты поживаешь, например. Кучамар Лышкот. И дальше то, что мы уже с вами озвучили. Можно спросить, или так сказать, Мон Маргарита, Мон Удмурт. Да? Или Мон Удмурт Эвел. Попробуйте так. Так, давайте поделимся на пары. Давайте с вами. Удмурты очень певучий народ. Удмурты прям очень любят петь. Я, как уже говорила, и на кладбище, на свадьбе, грустно удмурт поет. И есть такие даже напевы, вот Крещ, да, известные напевы севера республики, они есть у северных удмуртов, они есть у бессермян, особенно у бессермян распространены. Вот. Это какая-то фиксированная мелодия, но нет фиксированного текста. И каждый человек, вот, что чувствует в определенный момент, то и поет. Вот. Пока я просто хочу, чтобы вы сначала послушали звучание. Катя, можете А3 файл включить? Вот эта запись сделана в 70-е годы в моей деревне родной. Женщины, я надеюсь, будут слышно. Плохо, да? Сейчас я погромче еще. Да, если можно, но там, в принципе, запись. Послушайте интонации, как она говорит. Она исполнительница этих крежей. Это максимум, да? А чуть-чуть можете дальше отмотать? Все, можно, в принципе, выключить. То есть женщина, во-первых, она рассказывала, как стало хорошо в Советском Союзе. Она родилась в 2011 году. Она рассказывает, у нее вот прям, такие интонации очень удмуртские, бессермянские. И потом она начинает петь просто, как бы рассказ перетекает в песню, вот в этот крещ. И она вот четко укладывается вот в эту мелодию. То есть она периодически делает речитативом, практически как рэп, который переходит... Да, у нее вот в этом разговоре именно так получилось, да. А вообще вот эти крещи у меня вот в селе их 11 зафиксировано, записано, их приезжали, записывали иностранцы в том числе. Вот, есть крещ, например, проводов солдата, есть крещ проводов льда, когда лед уходился, а деревня спускалась к реке, и были особые напевы. Есть похоронный крещ, вот, и человек, там нет фиксированного текста, то есть люди приходят на похороны, то, что они чувствуют, они поют, они просто знают мелодию, и там, где надо, они все вместе хоп, останавливаются. Потом снова и опять вот, и вот эта мелодия, она идет. Вот, то есть крещ, да, пишется вот так. Крещ. Крещ, да, это еще и гусли. То есть это напев бессермян и северных удмуртов, и также музыкальный инструмент. Музыкальный инструмент выглядит вот так, похож на гусли. Крещ. Так, давайте попробуем, значит, песня называется «Мон Гуртын Улышко». Да, вот здесь. Да. Вот слово «гурт» — это деревня. Да? Гуртын, где в деревне, а «Мон Улышко» вы уже знаете. Кого? Ну, догадывайтесь, потому что у нас было «Кучамар Улышко», как ты живешь. Своей. Да? Значит, Деревня Улышко, своей. Мон, Я живу, да. Нет, хорошо, нет. Ой. Мон — это я, Улышко — живу. У нас было «ты живешь, Улышко», а здесь я живу. Я живу в деревне, да? Большей частью удмуртский язык, конечно, сохраняется в деревне, и большей частью южная Удмуртия, Башкирия, Татарстан, там даже лучше сохраняется язык, чем в Удмуртии. Кыл Йосыз, слова, Владимир Катков, это ныне здравствующий живущий поэт.
Кыл – это слово и язык. Кыл, да, удмурт, кыл, удмуртский язык – это слово и язык. Крешгур, крешгурес, песня, музыка Николай Косников. Крейшгурес. Крешгур – это песня, музыка. Крещ – это, ну, вот, мелодия, гур – это мелодия. То есть у удмуртов много таких слов, как джечбур, хорошо, мелодия. Да? А можно спросить, Да. крэш-гурес, это получается во множественном числе? Нет, Нет? есть в конце, это его, выражается принадлежность. Улишко тоже принадлежит. Улышко – я живу, улышко. Мон, я. Мон – это я, Улиш. улышко. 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 Это мы с вами на следующем занятии посмотрим спряжение глаголов. Это пока просто вот в песне встретилась и была форма ты, поэтому использовали. Так, я буду читать строчку, потом давайте вместе. Шундыен сайкашко. Вспоминайте, да? С с мягким знаком звучит как Щ. Как перевод. Сразу говорю перевод. Встаю сайкашко. Я встаю с солнцем. Солнце это шунды. Шунды. Мгм. Следующее. Сундыен шайкашко. Да, солнце. Ен это суффикс, да? Шур дуре вашкишко. Шур Дуре. Вашкишко. Вашкишко я спускаюсь. Шур это река. Дуре к. Куда? Да? Шур это еще, вот старички уже знают, да? Шур это еще населенный пункт в Болезинском районе, там психбольница есть, поэтому говорят отправить в Шур или отправить в Сардан. Сардан это... Сайка. Сардан – это населенный пункт в Алнашском районе, где тоже есть психбольница. Это два населенных пункта, которые, если кто-то что-то, ну, как бы, не так говорит, ой, да это, ну, дурачок, его же надо или в Шур отправить, или в Сардан. Да? Есть в языке такое. То есть у Шур основное значение река. Учиес кылышко, учиес кылышко. Да, вспоминаем че с двумя точками, это как че. Учиес кылышко. Кылышко я слышу. Я слышу. Учи соловей. Да, учи это соловей. Ес это суффикс аккузатива винительного падежа. Оля, можно спросить, Да. а вот соловей учить «ы» будет на конце, да? Учи, да, да. Учи. Учи. Учи ес кылышко. Кылышко. Кылышко, да. Л твердое, помните, вот Д, З, Л, Н, С, Д. И с точками показывает, что предыдущее твердое. Кылышко. Получается, одного соловья слушаю, да? Ну да, почему? Ну, тут не означает, я слушаю соловья. В русском языке же тоже просто как явление. Я слушаю соловья. Я слушаю соловьиную песню. Вот. И дальше рефреном идет Мон гуртын улышко. Я живу в деревне, да. Дальше идут сельскохозяйственные вещи. Они вам вряд ли пригодятся, но вдруг вы в деревне в удмуртской поэзии будете работать, правильно? Легко. Ну. Итак, кусоме шеришко. Кусоме шеришко. Шеришко заостряю, натачиваю. Ну, нож можно наточить, можно язык наточить. Шеришко. А здесь именно правильно. Кусо это коса. Да. Свою косу. Да, правильно, вот правильно. Ме это мою косу. Да. Ну, кусо это только коса, которая косит. Удысме мытышко. Удысме мытышко. Мытышко. Мытышко начинаю. Мытышко я начинаю. Я начинаю.
Удыс сейчас основное значение направление, как бы отрасль. Да? Ну, я начинаю свою межу, может быть, вот так, можно сказать. Свою работу начинаю. Ага, то есть если... я как это- много вопросов. То есть если где-то в газетах удыс, это отрасль, да? Да. В какой отрасли ты работаешь? Ага. Кыча удысын, то нужно вот сейчас так, да. Основное значение стало. Калыкен теришко, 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 Теришко. Теришко. теришко, Теришко. теришко. Как бы такой перевод дословный. Терыны — это помещаться. Калык — это люди. То есть я помещаюсь с людьми, это означает, что я лажу с людьми. Мгм. То есть теришко — это будет, например, значение маленькое пространство, и да-да, я поместилась, мне хватило места. А как говорят вообще? Да, Или это прям теришко, какой-нибудь да, литературный теришко. термин? Теришко, да, машинное теришко, да. Не, ну это да, нет, а вот значение как бы, что важно с людьми, если меня спросят. Я такого Или это использования не знаю, не Да. слышала. Это Мгм. авторское. Калыкен тупашко, говорят сейчас. Другой глагол используют. Вот. Может быть, это алнашский диалект. По-моему, нет, Хатков, он, да, он алнашский. Мон гуртын улышко. Мон гуртын улышко. Да. А давайте еще раз, хорошо. Прочитаем. А мы потом все прочитаем еще раз. Мы сейчас до конца переведем, чтобы понять вообще о чем. Шунды. Пэш шунды нозоркот. Пэш шунды нозоркот. Пэш горячий, жаркий. Шунды солнце. Но и зоркот — это вот опять из серии синонимичных слов. Зор — это дождь, кот — это сырость, влага. То есть зоркот — это осадки. Но вообще означает зор — дождь, кот — татын кот. Здесь Мокро. сыро, мокро. Да. Но это тоже. Но это соединительный союз тоже и. То есть жаркое солнце и осадки. Инмарлеш куришко. Инмарлеш куришко. Куришко — я прошу. Я прошу. Инмар — это Бог. Буквально, если дробить это слово на две части, ин — это небо, финно-угорское слово, и мар — это что? Что там в небе? Инмар. Ну что-то, вот как Бог — это нечто там в небе. То есть я прошу у Бога. Жаркое солнце и осадки, у Бога я прошу. Хоть марлы, но дышот, хоть марлы, но дышот. Дышот — это будущее время, ты привыкнешь. Ты привыкнешь. Котьма, тоже, да, вот из русского, хоть, да, ма — это что? Хоть к чему ты привыкнешь. Лы — это для лингвиста, да, кому интересно на этом этапе уже знать, лы — это дательный падеж суффикс. И ко всему ты привыкнешь. Мон гуртын улышко. Все Мон закрывается. гуртын улышко. Улышко. Джек в уме да шашко. Джек в уме да шашко. Да шашко я готовлю. Я готовлю не только еду, а что-то подготавливаю, да, что-то делаю. Джек, что это у нас было? Джек. Стол, да. Выл — это поверхность. Я буквально, если... Поверхность моего стола. Да, правильно, поверхность моего стола готовлю, то есть застилаю, ставлю еду, накрываю на стол, да, по-русски говоря. Куноме витишко, куноме витишко. Витишко я жду. Куно — это опять татарское слово гость. Ме — моего гостя. Куноме. Куноме. Ой долык тодишкот,
ойдолык. Ойдолик, тодышкот. Ойду это айда, пойдем. Ойду. Вот это часто будет встречаться. Ойду, айда, давай. А вы больше да? ойда говорите, да? А? Вы ойда говорите? Айда. Мы А, говорим ойда. айда. Айда. Ойдо, ойдо, лык, приходи. От глагола лыктыны приходить. Лык, давай, лык, да? Тодышкот, ты знаешь. Мон гуртын улышко. Мон гуртын улишко. Тоже вот. Давайте еще раз все прочитаем. Есть еще по переводу какие-то уточнения, вопросы? Есть. А то бишкот это какое время? Ты узнаете? Ты знаешь. А. Это настоящий. Улышкод. Кычемар улышкод. Тодышкод. Видите, вы здесь уже столько первого лица увидели, то, наверное, уже вам суффикс этот знаком теперь. Ишко. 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 Да. Сайкашко, просыпаюсь. Вайшкишко. Улышко. Кылышко. Шеришко. Ишко везде. Это я. Ну что, давайте еще раз все вместе прочитаем. Давайте все вместе. Шундыен сайкашко, шурдуре швахишко, Шеришко. Мон гурин улышко. Кусоме шеришко. Удысме мышишко. Калыхлем теришко. Мон гуртын улышко. Вышудын нозоргот. Инмарлеш улышко. Хоть марлын улышко. Мон гуртын улышко. Жырбылме дашешко. Куноме петишко. Ой, долы тодышко. Мон гуртын улышко. И сейчас я включу из контакта. Может, кто-то знает секреты, как скачивать, потом со мной поделитесь. Как скачивать из контакта. Там что-то скачивать. Давайте послушаем, потом можем попробовать. Быстро. Ну что, попробуем хотя бы вписаться в этот ритм. Поет Алнаш Мулкы, алнашское настроение ансамбль. Как это такая песня? Хотя бы глагол успевать в конце сказать. Тау Баджим, Баджим Тау, спасибо вам большое. На этом наш урок заканчивается, точнее закончился.
Я вам всем вышлю, да, и будет будет запись вот, произношения, вы сможете дома тренироваться. Гурте уж. Гурте уж, да. Домашнее задание. Уж это работа, гурте домой. Вот. Ну и песни я вам тоже отправлю. Есть еще другое исполнение. Может быть, кто вам понравится больше. Мне вот нравится вот это больше, что более такое академическое.